У нас компотік. Угу. Всім привіт! Ми в Корбових Хуторах. Це Рома. Він каже: сідай до мене, поїхали. Покажу саме вкусне заведення в корбових хуторах. Саме цей випуск про місця на корбових хуторах. Ми замовили борщ, як вони сказали на кухні, що вони одразу сьогодні вже зробили, тому що ми будемо їсти. Як завжди, я взяв білий одяг. А Рома підготувався. Это легендарное место в коробовых хуторах, которое еще с 2012 года здесь принимало всех гостей из Голландии, когда была Евро 2012 в Харькове. А мы покажем самые вкусные блюда, которые у них есть: сольцо, а, соль, сок. М -м -м. Дивись, який шматок м'яса тут. Так, це ребришка свиної. Сюди привезли на євро 2012 голландців. І Вони перший раз спробували здесь борщ, там, сало, вареники. Я чув, що вони навіть не хотіли повертатися. По-перше, да? для них було дешеві ціни на пиво. Так. І їжа, яку вони їли, це було для них просто якийсь космос. Борщ в п'яній хаті я вам раджу обов'язково спробувати. Він дуже густий, він дуже насичений, Реально, як бабуся зробила борщ. Да. Очень вкусно. Борщ сподобався не тільки нам, а й місцевому песику, який залюбки розділив з нами обід. А поки ви дивитесь на милого охоронця п'яної хати, я прийшов на кухню подивитися, як нам готують картоплю з салом. Сковорідка на плиті порізали сало та відправили на базу. Mm, цей звук. Одна картопля покинула чат, потім знову цей звук. Далі на черзі лук картопля салом питають: а лук прийде? А ось і він. Трошки солі та перцю та скриваємо магічною кришкою. Після посипаємо чесником та зеленю, Термова подача і ми їмо. В тебе ще місце залишилося? Німножечко. Давайте я насып. Ти зрозумів, да, що довіряти mm. в цьому мені да, не потрібно, щас... я вже заляпаюсь. Ти, ти в білому. Пам'ятаєш команда у КВН була люди в білому? Да. Як, мабуть, не зміг би з ними <с грати. Так, картошечка. с салом и чесночком луком а ты чувствуешь же запах блин mm -hmm. как же круто mm -hmm. ну что погнали? Погнали. Шо, починаешь? с чего начинаешь с картопли? Mm -hmm. да а я с сала я с сала с картошкой <свеч> и луком mm -hmm. mm -hmm. салом подобаете тоже mm -hmm. очень вкусно ну реально очень Картопля така прям. Причому що вона не тверда, Як бабуся готові, так? Така м'яка. Нам ще принесли налівку, вона uh -huh. біля роми стоїть. Uh -huh. і, кажуть, Очень видів. Да, Кажуть, що пийте, а ми. А ми не п'ємо. Ми компотик із чорної смородини п'ємо. Давай. За Україну. Так. Реально, як у дворі сидимо? Uh -huh. Скажи. Як би поспілкувалися з власником, він каже, що всі продукти він купує сам, так, самостійно. На, на ринку. Тобто це він, да, він за це 100% як впевнений. Ну, а я впевнений в тому, що якщо ви завітаєте до п'яної хати, вам сподобається ця страва, тому 100%. дуже вам раджу. Так. <плес> <плес> угу. пішли в <плес> вам туди. Проводячи час на корових хоторах, хуторах, я відчував безтурботність та спокій. Саме те, чого так і не вистачає українцям. Я дякую всім захисникам та захисницям, які ціною свого життя роблять нереальні речі заради нашої перемоги. Разом з Романом ми зробили збір на дрони Помсти: дрони, які захистять не тільки нас з вами, а й збережуть життя нашим військовим. Посилання на збір в описі під цим відео. А також ми розіграємо подарунки серед глядачів цього відео. Додивіться цей випуск до кінця, щоб дізнатися умови. Донатьте, вірте в зсу, підтримуйте Харків, бо саме зараз потрібно більше говорити та допомагати Харкову. Слава Украине! Кто из подумаешь, что мы на Казантипе, а мы в Саве. А мы в, сове. А мы в сове. Скажи Ром, я пока еще тут снимал, ты сказал, что зараз я пойду домовлюсь, стосовно с Що Что зараз мы будем с тобой есть? Так, мы будем есть, ну как по моему мнению самые вкусные на коробовых хуторах варенички. Это вареники с картошкой, вареники с мясом с грибным соусом. Ну это. Как говорится, пушка, огонь, ракета. В цей раз э, сказала, что, что вы там будете изнимать на этой кухне. Вареники mm и -hmm. вареники. Вареники и вареники, вареники. Это вареники, которые делаются по какому-то секретному рецепту. Но я вкуснее, в принципе, нигде не ел вареников. Это очень вкусное раскатанное тесто. Тоненькое-тоненькое. Mm -hmm. Ну, давай есть. Давай. Так, у меня с мясом, так? Mm -hmm. Я просто ем. Mm -hmm. У меня с собой связаны такое количество жизненных ситуаций дни рождения а, там день рождения мое, там 30-летие день рождения дочки а, мы очень любим сова да вот, знаешь если ты хочешь приехать и отдохнуть вот так вот головой душой убираешь телефон приезжаешь вот птицы как поют да. просто невероятно река здесь можно окунуться здесь есть баня ну а домики, вдумайтесь, здесь из глины слеплены, то есть ты вот спишь в нем, вот как домик у бабушки, да, вот именно у тебя там все современно, я имею в виду кондиционеры, там души, все остальное, но при этом деревянная кровать, подушка пуховая, тяжелое одеяло. И так прохладно, даже когда лето, тут 30 градусов или 40 градусов, ты укрываешься этим одеяльцем, все глиняно, знаешь, это такое окна из дерева, знаешь, и ты такой, вот, вот реально, здесь я отдыхаю вот полностью вот, головой. Здесь отдохнуть просто невероятно. Тут два дня, когда ты поживешь, ну буквально как, как неделю в Турции, знаешь, угу. там тац, тут, вот здесь все очень спокойно, никаких там пьяных компаний, здесь такой семейный, семейный отдых, то есть здесь не приветствуется шум, здесь все люди должны отдохнуть, поэтому... Ну, ну, как мы сейчас, так, тут да. есть компания людей, которые отдыхают, мы решили, что мы возьмем его саме тут, біля речки, никому, никому, не будем заважать, будем есть наши вареники. А теперь я у тебя с мясом забираю, да, а ты у меня а забираешь тебя... с картошки. Соус грибной, он добавляется как и до вареников мясом, с мясом и так, и с картофелем. Угу. Ну, это, ну, для меня это самые топовые, угу. топовые вареники. Просто картошечка, да? Ну, классно. Я же тебе за что говорю, да? Вот. Угу, угу. Реально дуже-дуже смачно, дуже тонке тісто угу. і дуже багато навіть, не знаю, бачите, ні, але вареника ж навіть випирає. Ну, тобто його не, прям розпирає. дуже вкусно. Це як я у грудні. Угу. Кмаю потім все худніє. Угу. Приїхали варениками. У нас дієта варенична. Не знаю, що ще додати, просто що ми їмо дуже смачно, сова, мастхев, приїхати відпочити, замовити собі. Вареники з м'ясом, вареники з картоплею. Давай з вип'ємо вип'ємо да. за саву за такі заклади і за людей, які створюють такі проекти і продовжують працювати так. в Харкові під час повномасштабного вторгнення. От все, я Ано. вимикаю. Я да. Ми їдемо. Да, все. Так. От варіники не ну, щось скажу. Наступна наша зупинка была у закладе, про який я раніше не чув. Це перший та єдиний ресторан в Україні, який має зірку Мишлен». А хіба в Україні є ресторан зіркою Мишлен»?» – Запитаєте вы. Я скажу є. Точна копія, яка була присвячена від гостей закладу. Все ж рахується, правильно? Добрый день, друзья! Мы рады вас приветствовать в нашем заведении. Мы называемся Хлеб Соль. Почему? Потому что мы всех встречаем хлебом и солью. Про нас даже анекдот придумали, что ориент у меня супружница, Людмила зовут, она же тоже шеф-повар, мы вместе тут семейный у нас подряд. А, Людмила и Виталий были настолько хлебосольные, что у них даже ружье было заряжено хлебом и солью. Вот. Понимаете, так что да. мы всех встречаем, всех любим, обнимаем, но те, кто правильно с нами ведут себя, и те, кто неправильно, мы с ними не, не понимаем друг друга. То есть мы уважаем, вы пришли к нам, вы гости наши, мы уважаем то, что вы пришли, а вы уважаете наш труд. Круто. Который мы для вас трудимся, мы делаем все честно. Если вам не нравится, ну да, мы не 100 долларов, может что-то не понравится. Мы критику нормальную можем принять как положено. Но если вы пришли по ВИО, то это не к нам, это куда-нибудь тут есть у нас другое место, там можно этим заняться. Так что, друзья, мы открылись где-то там примерно в 2018 году, уже мы там шестой год, пятый работаем. Смотрите, в нашем интересные есть настойки, которые есть только у меня и только... Можно сказать, есть настойки, которые есть только у меня на Украине, больше их никто нету, потому что много дистиллятов, то есть это самогоны, которые придуманы мной вообще авторские, которые там такой, как, например, «Бузынивка», это самогон с бузыны сделанный, или такой, допустим, напиток новый, как «Гарбузивка» тоже дистиллят вот гарбуза а гарбуза какой же уже овощ если гарбуз не наш овощ вот видите как он выглядит да. чистый прозоры да. 42 градуса то есть аромат невероятный еще ну есть разные напитки то есть 40 раз 45 там 55 есть э, вишневка сма, черная смородина тернивка то есть пряная вишня, ну много разных, виш... есть и виски я делаю, виски Кальвадос, которые произведены именно Мадейн Коробов Хутор, не там не надо их сравнивать надо ни их с каким. Виталий. Да, да, сделанный у меня есть сад. С него берешь яблоки, делаешь кальвадос, заливаешь бочку, ждешь немножко, пару лет, и получается шикарный кальвадос. То есть я даже не хочу, чтобы мои напитки были похожи там, на какие-то мировых произведения. Это мне не интересно. Они должны быть похожи, чтобы люди выпили. О, это скоро было хутора. Это точно я, говорит, знаю. Есть у меня даже водка. Водка классическая, то есть называется «Казачья гора» в честь нашей казачьей горы. Идея напитка какая? У меня скважина 130 метров, берем воду оттуда, очищаем, делаем самый чистый спирт, смешиваем всю правильную технологию водочную, получаем водку казачья гора. Очень бомбическая, очень вкусная и то есть аутентичная. вот она, которая прозрачная, вот это вот она именно казачья гора классная водка, то есть вообще очень и очень. я думаю, что надо, ну, как говорится, теория это теория, друзья, ну надо с на практика, начинать, да, да надо что-то да? начинать. Давай, допустим, начнем с самого простого, вот есть такая вишневочка, очень интересный такой кисло-сладенький напиток, такой интересный, вот попробуйте. Да, я пош... чай, что мы только приехали, Виталий сразу таки По чуть-чуть, да, пыть? по чуть-чуть, как я кажется, Он сказал, у нас... Не? не, мы так, трошечки, а зараз скажем, мы с чего почему. Да, не, а так мы трошечки, как же, мы есть такая народная мудрость друзья и в поганой хате пять ага. раз налывают а мы же в нормальной хате так что будем Но там я не пью, я да даю, да да будем амбрировать да вы пробуйте Сразу. Класс. Классный. Вишневочка, смотри. Сейчас домой. Ты сколько можешь, Саш, попробовать? Две-три. Сейчас домой, ты, смотри. Вот есть еще. Сейчас я тебе дам такие самые. Вот еще есть э, черная смородина, а -а -а. давай. сейчас -а -а. Я Чер... хочу сказать, и заразу я спробовал, э, я такую схожую штуку, э, Пробовал в пьяной вишне, в пьяной вишне это было такое прям сладкое, было вищутия так, что ты пьешь, сликер. А тут прям чувствуешь эту горчинку. Да-да, да, чуть-чуть есть такая, да-да. И с сахаром мы не сильно балуемся. Это круто. Сахар он нужен, но да придет, пробуйте. Mm -hmm. Смородина вообще огонь. Давайте я с вами. Так дальше. Понял, как оно пахнет, да? Да, у него амбре вообще. Mm -hmm. Дуже круто. Запах невероятный. Да. Есть так, такие, человек, компот, який мы пили. Ну, такие, те <с самые <с настойки, наливки есть только у меня. Это, mm. ну, я не за того, что там я какой-то там, э, это людей, ну, как бы мнение не мое, потому что они были везде. Это смородина, да? Да, это черная смородина. Да. Зашла тебе эта самая, да. да? Вот, yeah. смотри, сейчас я дам, давай пернивочку э, попробуем mm. сюда, можно. Mm. Вот попробуйте, друзья, хорошая okay. классная вещь. Пахнет вообще. Вообще, да. Сколько вообще видов? Ну, выходит? видов 50-60, и то есть в разработке, которые есть, которые еще там, ну, как бы думаются, делаются, есть разные, то есть, ну, угу, еще угу. много. Если ты кормишь людей, ты прежде всего это должен любить, и а это я надыхаюсь с 99 -го года, я их начал делать это мое такое хобби и, говорят, наверное, талант. Потому что, ну, если бы оно не... Я думаю, что если бы в каждой в нашей стране каждый занимался тем, Синтон. что у него получается, наверное, было бы чуть-чуть бы все по-другому. То есть, да, я думаю, что если тебе дал такой талант, да, Господь дал тебе, вот, ты умеешь. А вот один мне приходит, компьютерчик говорит, как ты, говорит, вот этот, говорит, делаешь ерофеч, эти настойки? Для меня это, говорит, темный лес. Братан, говорю, а я в твою, говорю, тему, вот это мне ваши, говорю, алгоритмы, там вся эта, ну, я клацаю, я, я, ну, там, эти цифры, ты там, не руб... вообще не понимаешь. Так У -у -у. что, понимаешь, каждый должен заниматься своим. Айтишники это... за вас. Да, это мое мнение. приходим сюда кушать и выпивать. Так что много еще есть крем-ликеры. Давайте попробуем, может, нет? Один еще, один Не, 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 я, кажется, не это нам не это. Саша, я везу в багажник, Да, крем-ликер называется экзотик, то есть сделанный из экзотических фруктов. Там маракуя, карамболь, лайм, апельсин, ну куча всего, все, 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 что было, я смог найти в Харькове экзотического. Я с него сделал такую э, интересную вот эту штучку. Вот надо его попробовать, а сейчас ты попробуешь. Подаем его летом со льдом. Сейчас он или с холодильника. Очень классная вещь, такая вообще есть только у меня, больше ни у кого. Ну, ну, Она... Так там запах тоже классный. Запах, М -м -м, такое, значит... бомбический вообще запах там. мороженое. Да, да, морожено, да. Ну где-то в какой-то оно. Да, да, да. Есть у меня. Это маленькая 18 градусов да. Но оно Вау. безумного вкуса. М -м -м. Даже многие, которые купишь мировых производителей ликеры, да, они вообще не имеют такого не вкуса, они просто реально бомба. Да, это не вкус, они ну как бы не вкус, не цвета. Ну цвет то ладно, сейчас можно красителями сделать что угодно за вас да спасибо спасибо Сань да давай все. ну что друзья и перейдем тогда к друзья, второй дорогой, части Марлизонского балета будем пробовать да. наши эти все, еду мы, ты иди давай, бери давай, забирай давай. смотри забирай все да друзья предлагаю вам немножко пока там телефоны заряжаются выпейте нашего турецкого кофе лучший на побережье потому что турецкий кофе сорта Мехмеды Фенди в турецкой посуде в турецкой кофемашине сделанный так что все Классно. Кто любит турецкий кофе, это к нам. Мил... Да. Милости да. просим, да. Турецоль, турецкий кофе. Да. Смотри, У нас есть и не только турецкий, но это одна из разновидностей. Видите, какая-то густая пенка такая классная. Правильные чашечки. Так что пробуйте, наслаждайтесь. Кайф. Да. Ну, присаживайтесь, друзья. Теперь же надо. И что-нибудь закусить, а то пылы-пылы, а потом да, что. Я Смотрите, я. вашему вниманию мы ä, предлагаем какую-то необычную кухню. Да. Как бы высокая это сам... кухня mm -hmm. коробовых хуторов. Да, не ну, ну, может там не, не сильно высокая, а но высокая очень высота. интересная. Да. Все жарят мясо, да, да. а мы жарим салаты. О. Это жареный салат. Это мы его действительно будем жарить. Так. Он очень вкусный, необычные ингредиенты в нем. Клубника, вяленые помидоры, помидоры хорошие, побеги молодой ели, шпинат, разная зелень, семечка, два ароматных масла. Вот я его сейчас э, зажарю, вы берете ложки, берите сразу ложки. Да, и вот так угу. потом вы эту всю историю дружите, дружите между собой, да. поняли? Да. И будете кушать, пробуйте, берите со дна. Потому что... Вот мы жарим, жарим, еще жарим. Вот так. Вот. Все, я думаю, достаточно, Ром, перемешивай, да. Клубничку немножко. Ранее такое вообще видели? И, оно... и вот смотрите, берите ложечку да. и вот пробуйте прямо вот с пока с, лунника, с дымком, да, бери, сейчас сразу будет дойдем. такой классный. Деньки, деньки. А гренки мы mm -hmm. сейчас же дойдем. Дымок. Какой, вот скажи, ну необычный же салат. И он тоже еще с морской солью идет. Mm. Там крупная да? соль. Mm -hmm. Не, вот видишь, сочетание клубники. А, ну, сочетание клубники и красного лука. Красного лас, лука лас. и помидора. Просто я нигде не пробовал такой салат. Нет, его ну, нигде нету, потому что когда им говоришь, жареный салат, они на тебя делают такие глаза большие. Это тоже круто. Да, да, да. Реально, это тоже круто. Смачные, Но мы решили вам, я же говорю, что-нибудь соригинальничать. Как Дальше, теперь, блюдо. наша другая закуска, друзья. Да. Смотрите, называется тоже, в этом году мы придумали. Фантастика. Наша украинская сало нас надыхнуло на это. Это карпаччо из сала. Берем специальное сало, не соленое у людей. Бачите, какой ну, да. этот самый бекон. Да, да, да. а, а смотри, на чем подложено. Да. На, на соль. Гималайская, гималайская соль. соль. Ну, правильное название этого блюда – карпаччо из сала с дымным хлебом. И вот этот хлебушек мы его сейчас сделаем с дымком. Все помнят детство, на костре жарили. И когда вы берете этот дымный хлебушек, ложите на него кусочек сала, наливаете какую-нибудь борезивку, горбузивку, неважно что. И у вас получается просто фантастическое, да, давай, давай, Коль. фантастическое сочетание сала, всего там еще специальная посыпочка такая, там чесночок, зеленушечка. Да, давай, вот так пробуй прямо, не, Mm. Это бомба, Пробует. да. Это такой, знаете, новый взгляд на сало, как бы, ну, вроде не там, да что его, сало, как сало, что ее пробовать, на Гималай... нет. А Соли. Можно э руками? Да, бери, как да. тебе сало. Чем проще, тем лучше. Шо... Ой, Главное, чтобы бери, чтобы это зеленушечка была. Шо... Вот так вот, да, давай, ой, пробуй. Осень. Представь, Чирс. если б, mm. вот так вот, раз, ну, скажи, да. и хай кто-то скажет, что цены не смачно. И еще салатом Можно и так, да. Ну вот скажи, mm -hmm. все же просто. Хлеб, сало, да? Но мы с него сделали не просто. Все мы... просто фантастика. Да, мы с него сделали очень такой интересный, классный вкус. Так что, ну... Вот такие мы дурни. Потому что это нам... Насколько не... это просто и насколько это смачно. Да, да, да. Да, да, да. да это да. Да, да. Ты в детстве, на... Тюрьму, на шпажки, да. И на... На, на костре. Каст... да, на костер. Это же такие шашлыки без мяса называются, да. Пацанячие шашлыки. вкусные. вкусно. вкусно. А. Сам хлеб <свист> да, это а Бородинский, мы еще и хлеб сами печем но это сегодня не наш, не буду брехать, это другой фирмы, нельзя же, реклама ж будет, да? <свист> <свист> но у нас есть, мы, я сам пеку хлеб, и разные черные, сири, били, просто, просто. ну, сегодня Сыр мы не, бомба. Не, не готовы да. Да, ничего, ничего. там То... Слушай, это с учетом того, что мы уже съела. столько всего съели, и оно все равно такое вкусное. Не, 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 это да, просто... это вкусное, оно интересное. Оно, оно бомбическое. Третье блюдо это наши угу. пельмени из косули со шпинатом. Косуля. Под... Косуля, да. Где Пода... Вы можете поесть пельмени с косули. Подаем Что? ложки, только берем ложку, берем. Да, да. Бери, Санет, эту ложечку. Да. Вот так берите целый пельменчик и отправлю, угу. и в ротик его со сметанкой, вот, и вы сейчас поймете с подюшечкой. Это безумно сочное, классное блюдо, для которого, ну, ну это, я считаю... Для пельменей это шедевр. я дичь люблю. Знаешь, я к вашему вражению. Ну, невероятно. И сочная, да? Очень сочная, с бульончиком, с укропчиком. Да, да, да. Это просто пушка. Очень и очень. Чесночок там, там все есть, да. Даже опять, же. бы... 50 грамм пылы. Не, не, ложечкой, Саша, ложечкой. Да, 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 да. Не стесняйся, давай, Санек. Теперь ты. Да. Так, и, и звук присербывания. Да. Оно не горячее уже, оно наверное, подостыло, трошко. Да, да, да. Не, пробуй так, бери пельменчик и сметанку и вот попробуй сам пельменчик. Это пушка. Это это про просто, да. И такие же у нас есть другие еще пельмени. Просто это народный Мишлен в коробовых хуторах. Хлеб, соль. Я ставлю... я ставлю 10 из 10. А, а. я 11 <laughs> из 9. <laughs> <Тут> выходит, выходит <laughs> <что> я програв. <laughs> а есть еще пельмени тоже такие с косули, только другой рецепт, другие специи. Мясо косули, но с черем муховой мукой. И часть белых. То есть, что есть такие маньячилы у нас в стране, что вот, черемуху, знаете, да, на цвете, получается черный яркий, они с нее делают муку. Угу. Эта мука имеет такой сладковато-терпковато, ну, специфический вкус. А любая дичь, она любит сладость. Угу. И вот когда мы делаем половину пельменей белых и половину вот этих, они сиреневые получаются, и такое, в одной тарелке два вкуса, и они абсолютно разные, очень тоже, ну, такое, гауп. Гауп. Круто. В космос. Блюдо взагалі есть. теж їсти. Дуже вам раджу хліб сіль приїхати і спробувати. <laughs> да. Якщо найменше три страви, тому що вони всі три, всі настільки різні, але всі мають свій якийсь шарм і свою гармонію смаків. Да, да. Це 100%. Так, відключайся, тому що ми не можемо нормально. Ми починаємо їсти. Заходи. Заходи, проходи, там еще одна дверь, давай, я открою, да? Заходи. он темновато сейчас, окна откроем чуть-чуть. Видишь, в номере дерево пахнет. Тут еще самое главное, вот что есть, видишь? Выход на -а -а. Ты можешь оттуда прийти сюда. Ты понял, там, где мы обедали. Кайф. Забирайте, забирайте. Наш випуск добігає кінця, це наш да. останній заклад, і я, чесно кажучи, дуже наївся. Ром, ти як? Так, взагалі, невероятно. Гостіприємство Віталій у вас просто зашкалює, як я сказав, 10 по, по стравах. Да -да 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 -да. Рома сказав 11 одразу, бо я. Програв. Хоч, очень, очень вкусно. <illes> хочу сказати вам дуже дякую за те, що на здоров'я друзі, на здоров є, за те, що ви підтримуєте Україну, за те, що ви підтримуєте український бізнес, Харківський 100%. бізнес. 100%. І взагалі за те, що ви такий справжній. Як мені описував Роман, що ти. Все зійшло. Ти все зрозумієш. да. Ти коли <ріг> все, ти <ріг> все зрозумієш. да, да. <ріг> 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 Я <побачиш>, все зрозумів. Дуже вам дякую. Спасибо, Садина. І вам теж хлопці, спасибо. да. Приїжджайте до нас. Сіль. Приїжджайте. Привозьте жінок, дітей будемо. А якщо дітей немає, то тут може Бувайте. Так, я ж казав, це громі, я кажу, що воно досить-досить, одного закладу достатньо. Каже, три-три. Тепер, що мені? 3 кілограми тепер. О, грома, привіт! Що, аж ганяємо. Чараз стільки з'їли, що потрібно, потрібно бігати. Тепер же бігати, так. А, 7 кілометрів 777 метрів пробіжати сьогодні. <гум> Будемо будем намагатися, <гум> що. Ну давай. давай. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях страву, яку ви незвичайно їли. Ми оберемо саме незвичайну страву та подаруємо вам сертифікат так, на заклади, які ми були сьогодні. Так. так. А ми що? Побігли. А ми побігли. Під сирену в Харкові. Харков. Що, незламний. Так, Незламний.